Вот сегодня, чтобы на завтра. Нет, сейчас. мы уже заседали вечером. Когда мы все были заседаны, заседание комиссии. Другое заседание комиссии, да, это рекомендательные. Мы предоставили вам на ответ, мы утвердили с вами. На следующее воскресенье пришли, вы говорите, все на одну группу. Я был в садике, я был там, там 17 человек, что вы рассказываете на одну группу. Первый, когда вы заседали, мы утвердили на две группы, мы посчитали, расчеты были. Так что не надо говорить, что мы вам ничего не предоставляем. Значит, ну, ничего все... не видели. Нам же финансовое дело, что нам предоставил документы, мы с документами работали. Правильно, без клиента. Надо сделать один раз заключался. И ну, ну, я когда искал вас за документами, вы были в Одессе. И ничего говорить. Я я Да, это пять. Но когда воскресенье, когда были, и была Анна Ивановна со всеми бумагами, ну, они же были на заседании. Они а нашем... Ну, были на заседании. и они были, были с двумя вариантами. И по, и по, и по группам, и по часам, и по всем. Они принесли все варианты. Там заседала не только комитет, там заседали старосты, и мы там были, все аппараты. Так Они должны быть на заседании. Они должны, это, это, это не, не лишние люди, это были старосты, это были другие, другие депутаты. Это не лишние люди, которые не имеют. Они все вместе разгадались за этот центр Что страшно, можно сделать? Что Извинение и, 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 и дополнение этого решения. Да. Да. И и не надо. Да не надо, пусть так будет. Решение не принято. Не и надо, принимаем давайте, как вы скажете, так и принимаем. Ответственность и все Дело в том, что группа депутатов ходили в садик, изучили вопрос. И, к сожалению, никто из депутатов не пришел на сессию ознакомить нас, сказать, что мы вот так решили или так решили. Мы пришли на сессию. Нам представили вариант, мы проголосовали. Почему раз сходила группа депутатов, не пришли на сессию, не, не разъяснили ребятам, что вот так, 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 давайте вот так сделаем. У меня встречный а вопрос, вопрос. У меня встречный вопрос. У меня было депутатов, которые были на сессии. Почему если у вас какие-то сомнения, вы не голосовали против?

Давайте они не спорят. депутаты! Шановные депутаты! А нет, встать. Нет, просто нет никакой группы депутатов в садике. Вот что мне интересно. Ложь порождает какую-то истину. Но я не могу понять. Какие депутаты были в садике группа, которая исследовала, обследовала? Я не знаю, какого был. Вы были после сессии. Да, после сессии. С вами тоже после сессии. Шановные депутаты! Ставлю на повторное голосование. Да, Структуру зачисленной заклады дошкольной осветы Кубейской сельской рады на 25. 1-1. Закладыва дошкольной осветы. Я с Кубейской сельской рады, Красному району, Одесской области с гидрозадатком 1.23. Это то, что одна группа. Виноградинского закладу с гидрозадатком 4-5. Ореховского закладу э, сгидно с э, додатками 6-7-8. Другое. Решение набирает чинности с 1.01.25 года. Прошу проголосовать. Николай Васильевич, вот я согласен с Семеном Михайловичем. Может, действительно, смену до решения? Такое решение решение? подписали, не подвязали. Как будет решение до змины, когда я мы принимали не те решения, оно вступает в силу с 1.01. Так мы же еще не первого сегодня у нас. Мы не можем принимать решения, которые не вступают в суд. А это а, а действительно так, как на бюджет подписали. А был бюджет а не Согласно закону... Мы заходим единицы... Пантелея Владимирович, Всего, Владимирович, Владимирович Владимир. ваше мнение, что, Посмотрю, что, что? что правильно ну, да. сказать? Я не, не понимаю, о чем мы голосуем. Мы, мы голосуем сейчас, мы должны отменить то решение. Да, а не что не подписано. Оно не подписано. Оно не принято, как его отменять?

уже сразу. Так уже, да уже. Собрались? Мы собрались Ставля для того, чтобы... Мы, мы собрались для того, я опять выставляю в Первый наше то, то решение, то не проходит, а потом мы, мы, мы повторно голосуем в Думе. Если мы изменяем, тогда мы должны изменить то решение. Мы повторно ставим вопрос. Мы сейчас повторно ставим вопрос. Мы сейчас, мы ставим. Ставим. сейчас мы повторно ставим вопрос. За одну группу, Татьяна Константиновна. За против? Если опять проходит первая группа, то вторую группу мы не приходим. Разговор о другом. Разговор о названии. Нет, сначала, нет. сначала. Нет, сначала то, что было. Давайте то что было. Ще раз озвучьте, щоб понятно було все. Затверждаем сейчас по перше голосування. Про затвердження структури та численности закладывают освіты, то, що було на прошлой сесії. У одной группе. Арабаджи. Роди. Мальджик, брови. Бошков. Желязка. Против. Свои. Тремалась. Ильев. Тремалась. Кабак. Против. Киселев. Против. Коля. Против. Соколы. Против. Топал. Против. Трубкин. Против. Решение не принято. Решение не принято. Угу. А, и в целом, и в да. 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 да? да? да, мышка. Шановні депутати, переходимо до другого питання а, про затвердження структури та численності закладу до шкільної освіти по місті Сільськоради на 25 рік. 1-1 закладу до шкільної освіти є садочок класу по місті Сільськоради э, по Градському району згідно з додатком 1-2-3. По двух группах на от зимнего периода? На два. На три месяца э, зимнего периода. Это январь, февраль, декабрь 25 -го рода. Прошу проголосовать. Арабджи. Да. Бальджик. Да. Бошков. Да. Желязков. Да. Саим. Илиев. Да. Кабах. Киселев. Да. Колев. Соколы. Да. Топал. Да. Трубкин. 11 да. за решение принято. 12, 12. 12 за да, решение да. да, принято. Переходим до третьего питания. Вы можете выслушать. Спасибо. Передача транспорта про передачу транспортного засоба. Шановні депутаты, э, в пятницу мы э, зарегистрировали наши транспортные засобы в автобус Шкільний. Э, перед вами есть проєкт решения про передачу коммунального майна транспортного засоба Кубейской сельской рады в оперативное управление відділу освіту Кубейской сельской рады. Керуючись керуючи пунктом 31 статті 24 закону українського проїзд місцевого собой України, метою цільового використання комунального майна громади, вирішення питань, питань по підвозу дітей, сприяння діяльності закладу освіти, створення умов для допомагаючи освіти обійської сільського ради вирушення. Перше, передати відділу освіти Кубійської сільської ради в, в оперативне управління об'єкт комунального майна. Транспортный заставка в месяц сельской скорой автобус автомобильной колон А08116 24-го урока выпуск державный номер НН 9639 для перевезенных детей. Второй. Скритерка в месяц сельской скорой доходной комиссию с приниманием передачи майна. Третье. Комиссия снизит при прием передачи транспортного засобу до 1-01-25-го урока. Відділу бухгалтерського обладу та да звітності Комісії сільської ради забезпечити відображення відповідних господарських операцій за даним бухгалтерського обладу, установленным на чином законодательством порядку. Пятое. Начальник відділу освіти забезпечити здійснення організаційно-правових закладів щодо виконання цього рішення. Шановні депутати, прошу проголосувати. Стояти, діювати. Я например, не знаю, почему он надо. розмовляли там с некоторыми депутатами на эту тематику. Э, может, оно имеет право работать. Сегодня Кубейская сельская рада и автобус должен выйти на территории Кубей, села Кубей. Но так как мы все стоим на одной трассе, на одной, на одной ветке, да, и цена экономии топлива Автобус не ездил забрать, опять привезти, потом опять отвезти, опять прийти. Я не знаю, давайте будем принимать решение. А водитель должен быть с виноградного, через кроме... купе. Он... Да, я, знаю, я... Да, я, я тоже спорен к этому гнать два раза автобус по этим дыркам вот таким на Маризону и не целесообразно. Поэтому будем смотреть, будем искать его где в виноградном. Если не найдем в виноградном, в крайнем случае, наверное, будет цель. Но гнать туда-сюда автобус немало мало А кого он будет гнать туда-сюда? Ну, Давайте так. Первое. Давайте так подумаем, как, когда это вообще будет заработать, Кого он будет туда с виноградом, вы знаете, какая это с виноградом до а Кубе? Кого они будут вести с виноградом? первые с Нового в, года будет захистники. Захист Украины. Захист Украины. Реформа образования, она последующая, что мы 10-11 класса должны привозить в лицей академичный, который будет 20 Сколько там километров указано до населенного, до сильноградного, сколько надо, 20, больше 20 километров? <связать> Это нигде не придет. 20 километров будет ребенка везти по этим дорогам. Будете... Мы надеемся, что решать проблемы с дорогой. И, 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 и школа, будем просить, чтобы а дорогу Это не сделать. только у нас такая проблема. Во всей громаде... Шановные депутаты, Эту дорогу ли на Волград мы сделали. Сейчас, я думаю, после Нового года э, будем принимать и коллегиальные решения, и будем писать письма, э, и будем ссылаться, наверное чтобы могли привозить детей. Школа. У нас была проблема с ореховки с Уже хлеб не возит не хлеб туда, потому что людей все меньше и меньше. Хлеб привезти туда надо, а из того из такого количества ломать машину не хочет Да, да, да. И мы ну, пусали, хотели туда к ну вопрос пока, пока решен, они пока будут привозить. Как оно будет дальше, опять будем, ну, спасибо, что районная власть, областная пошла на встречу, может дальше тоже пойдет на встречу. Это, хотя бы яблочный ремонт этой дороги сделать. В районе каждый год делать пошел. Там мы нам сделали, на мы радуемся. Ну, что делать? Сколько? Да, кто-то да, Я считаю, что 11, не пройдет. Пройдет. Для 12 Не пройдет или не Для Почему того, не пройдет? сессию, нужно 12. Из количества зарегистрированных большинство. Есть, есть статья 59, да? Прочитайте там. Должно быть голосов больше половины депутатов. Если зарегистрировано... Если зарегистрировано... Давайте не будем ставить на голосование, пойдем дальше. Позовите Вячеслава. А ну, Виталик. Я обращался к Петру Васильевичу, но вы тогда утверждали, что это не Для того, чтобы сессия была правомощной, должны быть 50 плюс 1. Для того, чтобы дальше сессия принималась, значит должно быть больше депутатов только в земель во, во властность двух треть депутатов должны быть. И просто земли две трети части. Да. А все остальные законы больше половины для того, чтобы открыть сессию. Я могу 12 человек открывать сессию, 7 человек за решение принимается. Да. А, Займи голосование. А ну, прочитайте. Дайте. Оно не увеличивает Конечно. <связь> а, а. Николай, ну давайте книжку написать, давайте статью кроме все. Что ты мучаешься? Давай, вижу, <связь> я а. А. Ну, идите, ну, пленарном заседании после обговорения об, об, большинства депутатов, э, ну, большинство есть у нас 12, при установлении результатов голосования. Даже, даже в этих протоколах по именному голосованию внизу есть. В а ну, за, за за против, утрымывалось, не голосовал я, И то, если то, что даже что я есть я человек, не том, который не сам. голосует <свистра> по каким-то причинам, вышел куда-то. Или

он... Вот почитайте так, вот увидите, что... Так мне мелко, там. я... Давайте, у нас человек, вам учим. А, как раз, давайте. Давайте, мы сейчас с Мы решили, если умеешь... Араваджи, Баджикс, Бошков, Желязков. Да. Эталон принятия автобуса. Да, да, да. За им. да. Илиев. Да. Киселев. Да, да. Коля. Соколы, да. Топал. решение принято. 12? 12. 12, да, решение принято. Шановные депутаты, провлезли изменения дополнения до решения Европейской Советской Рады. Дмитрий

внести изменения, то просто все вот И так, взял, так мы их сегодня не используем, мы по состоянию на сегодня или на завтра не уйдут, но как все объясняют, что они к нам не Мы их должны принять. Это решение второе. Прочитайте вот это надо прямое. Сейчас не могу знать, И так, вот, 294, а, 4000 мы увидели, что они к нам поступили в субботу. Угу. Сегодня утром увидели, что в субботу. Те 56, мы увидели в пятницу. Эти в субботу. Я что открыла типа, счета, они сегодня на наших счетах. Но первые 56 уже ушли обратно. Я думаю, что эти тоже Они не используются начальство практически уже не работает. Только принимает ну, налоги, кто платит, На расходы они уже есть. Шановные депутаты, давайте проголосуем за проект Вишенку. Мы просто несем изменения в бюджет Карабаджи. Это техническое. Банжик. Бошков. И? Железков. 500 бюджет государству выделяется. на питание очень да? Это да. Или. Да. Кабак. Да. Да. Колев. Да. Соколы. Да. Топал. Да. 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 Топал. Трубкин. Да.